Мариэль с нетерпением ждала свою первую беременность, но плановый осмотр превратился в кошмар. Она сидела в зале ожидания, нежно поглаживая растущий живот. Каждое движение малыша наполняло ее радостью и предвкушением. УЗИ должно было стать счастливым моментом, возможностью увидеть ребенка и услышать его сердцебиение. Врач нанес холодный гель на живот Мариэль и начал осмотр. Спустя несколько секунд его выражение лица резко изменилось. Мариэль заметила это и спросила: «Все в порядке?» Сонографист выдавил натянутую улыбку и, извинившись, быстро покинул комнату. Минута за минутой Мариэль оставалась одна в темной комнате, пытаясь разобраться в черно-белых изображениях на экране. Вскоре дверь распахнулась, и вошел ее акушер, доктор Кендрик. «Что происходит?» – прошептала Мариэль, но ответа она боялась больше всего. Доктор, глубоко вздохнув, сказал: «Я направлю вас к специалисту. Нам нужно срочно провести дополнительные обследования». Ее слова прозвучали тревожно, а на лице появилось напряжение. Мариэль покидала кабинет уже не такой счастливой, как пришла, крепко сжимая направление. Дома она пыталась сохранять спокойствие, рассказывая мужу Люку, что визит к специалисту – всего лишь мера предосторожности. Но даже Люк, всегда уверенный и оптимистичный, не смог скрыть волнение. Через несколько дней Мариэль оказалась в другой клинике. Специалист диагностики, доктор Роуэн, приступила к обследованию. Ее выражение лица стало еще мрачнее, чем врача в предыдущей клинике, и она также молча покинула комнату. Оставшись одна, Мариэль замерла в ужасе, глядя на экран монитора. Вскоре вошел другой врач, доктор Хендерсон. Он посмотрел на экран, его глаза расширились, и, не сказав ни слова, врач вышел из кабинета. Медсестра вручила Мариэль листок бумаги с номером телефона, а доктор Хендерсон с серьезным выражением лица сказал: «Вам нужно немедленно связаться с этим специалистом». Он поспешно покинул комнату, оставив Мариэль в недоумении. Пока она одевалась, медсестра виновато улыбнулась, но воздержалась от объяснений. Выйдя из клиники, Мариэль почувствовала, как тревога охватывает ее сильнее, чем когда-либо. Телефон непрерывно звонил. Это были сообщения от Люка, но она не могла собраться с силами ответить. Ей было необходимо понять, что происходит, прежде чем делиться новостями с мужем. Последующие дни проходили механически. Обследования, тесты, ожидания. Тесты становились все более сложными и изнурительными, оставляя Мариэль эмоционально и физически истощенной. Жизнь превратилась в череду клиник и комнат ожидания. Некогда радостное ожидание ребенка сменилось гнетущей неопределенностью. Каждую ночь она лежала без сна, глядя в потолок. Мысленно она перебирала десятки сценариев, что могло пойти не так. Звонки от семьи не приносили облегчения. Мариэль не могла рассказать им правду, пока сама не узнает, в чем дело. На работе коллеги бросали на нее сочувственные взгляды, но не решались спросить о происходящем. Однажды телефон зазвонил, и голос на другом конце сообщил, что прием у специалиста назначен на следующее утро. Это известие принесло лишь кратковременное облегчение, сменившееся новой волной страха. Вечером Люк, как всегда, попытался ее успокоить. Он сжимал руку Мариэль за ужином, обсуждая возможные имена для ребенка и идеи для детской комнаты. Но Мариэль едва могла есть, ее мысли были далеки. Она чувствовала себя в плену надвигающегося кошмара. На следующее утро кабинет специалиста встретил пару стерильностью и холодной обстановкой. Люк старался улыбаться, но даже это не успокаивало. Доктор Шнайер провел ультразвуковое исследование с методичной точностью. На экране замелькали изображения их ребенка,
Но каждая морщина на лице врача заставляла сердце Мариэль сжиматься. В конце концов доктор повернулся к ним. «Мы должны немедленно отправить вас в больницу». Мариэль почувствовала, как земля уходит из-под ног. Через несколько дней, находясь в больничной палате с видом на оживленный город, Мариэль чувствовала себя отстраненной. Контраст между внешним миром и ее внутренней тревогой был резким. Люк был занят тем, чтобы устроить их вещи, а врачи и медсестры непрерывно двигались по палате, проводя тесты и обсуждая результаты тихими голосами. Люк находился рядом с Мариэль, наблюдая за каждым движением врачей и задавая вопросы, когда это было возможно. Каждый тест казался вечностью, а мысли метались, подслушивая обрывки разговоров. Она уловила слова вроде «редкое состояние» и «множественные консультации», которые только усилили тревогу. Люк пытался отвлечь Мариэль легкими разговорами, но все его усилия оказались напрасны. Больничная палата казалась тюрьмой. Время в ней тянулось мучительно долго, пока они ждали новостей. Мариэль лежала на смотровом столе, а специалисты из разных областей осматривали ее один за другим. Каждый врач высказывал свое мнение, используя медицинские термины, такие как аномалия и паразит, которые звучали все страшнее. Мариэль пыталась задавать вопросы, но голос терялся в потоке экспертного анализа, оставляя ее еще более сбитой с толку. Ночью звуки больницы, повторяющиеся сигналы приборов и отдаленные разговоры мешали Мариэль заснуть. Люк держал ее за руку, шепча слова утешения, но напряжение ощущалось даже в его прикосновении. Дни превращались в недели, а ответы все не приходили. Мариэль молилась о ясности, о чем-то, что дало бы ей направление. Люк присоединился к ее молитвам, сохраняя стоическое спокойствие, которое становилось их общей опорой. Прорыв наступил, когда к их делу подключился новый врач, доктор Эванс. Он внимательно изучил историю болезни и провел несколько эхокардиограмм. Его скрупулезный подход вселил в Мариэль надежду. Возможно, решение было ближе, чем она думала. Доктор Эванс сообщил, что обнаружил нерегулярности в сердцебиении и Мариэль, и ребенка, и подчеркнул необходимость тщательного наблюдения. Он предложил возможные варианты хирургического вмешательства, каждый из которых был сопряжен с рисками, но давал шанс на более безопасное течение беременности. Люк стал опорой, работая с врачами и донося новости семье, стараясь смягчить их тревогу. Мариэль цеплялась за каждую победу, стабильный сердечный ритм или улучшение движения ребенка. Путь был эмоционально изнурительным, но она оставалась сосредоточенной на своей цели. Каждый день приносил новые испытания. Однажды утром Мариэль проснулась с непонятной болью, и доктор Эванс назначил дополнительные тесты. Каждый новый результат приносил больше вопросов, чем ответов. Медсестры и врачи стали для нее почти семьей. Их лица были знакомыми, но всегда оставались серьезными. Тело Мариэль болело от постоянных процедур, а разум был перегружен медицинскими терминами. Люк, видя ее страдания, организовал встречу с родными. Теплые объятия родителей дали Мариэль кратковременное утешение, но также напомнили, что на кону стоит слишком многое. Мать плакала, а отец пытался скрыть свое беспокойство. Жизнь за пределами больничной палаты превратилась в далекое прошлое. Друзья и коллеги отправляли слова поддержки, которые приносили короткие проблески света в ее мрачную реальность. Мысли Мариэль были сосредоточены только на одном — благополучии ребенка. Визиты родных и близких давали Мариэль небольшие передышки от бесконечного потока медицинских процедур и тестов.
Эти моменты позволяли ей вздохнуть, обрести внутреннюю силу и подготовиться к предстоящим испытаниям. По мере того, как беременность достигала завершающей стадии, обсуждения вариантов родов становились все более частыми. Доктор Эванс и его команда регулярно собирались в палате Мариэль, чтобы объяснить ей и Люку, что их ждет впереди. Врачи подробно рассказывали о рисках, связанных с каждым из возможных методов родов, подчеркивая, что у каждого варианта есть свои плюсы и минусы. Эти серьезные решения тяжело давили на Мариэль, но она старалась сохранять спокойствие. План состоял в том, чтобы вызвать роды в подходящий момент. Доктор Эванс подчеркнул, насколько важно, чтобы к тому времени состояние Мариэль было максимально стабильным. Люк внимательно слушал каждого врача, разделяя с женой тяжесть ответственности за предстоящий выбор. Когда наступил день родов, напряжение охватило всех. Мариэль готовили к родам и перевезли в родильную палату. Окруженная медицинской бригадой, она крепко держала Люка за руку Люка. Началась индукция. Схватки усиливались, но успокаивающие слова Люка помогали Мариэль справляться с каждым новым приступом боли. С каждым усилием она находила в себе силы, о которых даже не подозревала. Под звуки мониторов и быстрые действия доктора Эванса она продолжала бороться. Наконец доктор Эванс принял роды. В палате раздался крик ребенка, а затем и еще один крик. Это были близнецы! Медсестры быстро взяли малышей, чтобы их стабилизировать, а вся команда медиков ощутила облегчение и восхищение этим чудом. Мариэль и Люк смотрели на своих новорожденных с благоговением, не веря, что это стало возможным. Месяцы страха и неопределенности в диагнозах и медицинских заключениях остались в прошлом. В последующие дни они начали адаптироваться к новой жизни, в новой реальности, как семья из 4 человек. Держа своих малышей на руках, Мариэль и Люк испытывали невероятное чувство умиротворения и благодарности за эти два маленьких комочка счастья. Вернувшись домой с близнецами, они ощутили, что их будущее перестало быть таким мрачным и непонятным. Трудности остались позади. Наступает время новых трудностей и испытаний. Только теперь они долгожданные и приятные. Как бы вы поступили, если бы столкнулись с подобной неопределенностью во время беременности? Насколько важно доверие к врачам в такие моменты? Был ли у вас опыт, когда врач скрывал что-то или наоборот давал поддержку? Делитесь своим мнением и историями в комментариях. А если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.